Хотите помолодеть? Поднимите руки. Ну, не вижу. Нет, ну кто не хочет, может выйти. Оставшиеся будут слушать мой проект. Чтобы помолодеть, надо сделать следующее. Нужно не знать, сколько кому лет. Сделать очень просто. Часы и календари у населения отобрать, сложить все это в кучу на набережной, пусть куча тикает и звонит, когда ей выпадут ее сроки, а самим разойтись. Кому интересно, пусть возле кучи стоит, отмечает. А мы без сроков, без времени, без дней рождения, извините, ибо нет ничего печальней дней рождений, годовщин свадьб и лет работы на одном месте. Кто скажет ей 20, ему 40? Кто считал? Как узнать, сколько ей? Не узнаешь? Не узнаешь? Нет. Губы мягкие, и все. И все, и все, и все. И все цветет и зеленеет, и желтеет, и опадает. И ждет солнце, птицы запели, значит, утро стемнело, значит, вечер. И никакой штурмовщины в конце года, потому что неизвестно. И праздник по настроению, когда весна, нет, наоборот, красивая зимняя ночь. Мы высыпали все и танцуем. А сейчас? Сейчас, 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 сейчас. Слышите? Сейчас, сейчас, сейчас. Просыпаюсь надо мной часы. Сажусь передо мной часы. На улице, в метро, по телефону, по телевизору. И на руке небьющаяся сволочь с календарем обтикивают со всех сторон. Отмечают, сколько прошло, сколько прошло, сколько прошло. Чтобы вычитанием определить, сколько осталось. Час, два. Неделя, месяц, тик-так, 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 тик-так. Бреюсь, бреюсь. Каждое утро все чаще, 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 чаще. Оглянулся, суббота, бум-бум-бум. Суббота, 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 вторники мелькают, как спицы, бум-бум, да, да. Понедельник, суббота, понедельник, суббота, понедельник, суббота. Жить когда? Не надо бессмертия, не надо бессмертия. Пусть умру, если без этого не обойтись. Но нельзя же так быстро. Только что было 4, уже 8. Только ее целовал, и она потянулась у окна, просвеченная вся. Боже, какая стройная! Она уже с ребенком, и не моим, и в плаще, и располнела. И я лысый и толстый, и на зеркало злюсь, и бока. Только что нырял на время и на расстояние. Сейчас лежу пол воскресенья и газеты выписываю все чаще и чаще, чаще и чаще. В детстве, казалось, возьмешь ложечку варенья, в банке столько же ерунда. В банке все меньше и меньше. Уже ложкой по дну шкрябаешь. И что раздражает, так это деревья. То зеленые, то желтые. То зеленые, то желтые. И стоят. И все. Эх, маленький попугай, крепкий тип. Гоголя помнит и нас помнить будет. Ну, а нам? Ну, нельзя же нам так быстро. Не расстраивался и вас не расстраивал бы. Но жить люблю. Поэтому и хочется.